Всем привет, мои дорогие друзья! С вами Магейм, и сегодня я вам хочу рассказать про мой канал на Твиче. MRGLOL5. Просто мой никнейм там уже был почти занят. Да, я на Твиче, завтра я буду уже, наверное, смотреть, даже, может, еще что-нибудь постримлю. Пожалуйста, заходите, если у вас нет Twitch, качайте и зарегайтесь там, и снимайте. А, ну и как его? Ну и подпишитесь, пожалуйста. Мы с вами пойдем и играть. Да, погнали в Brawl Stars. Ой, я забыл про звук. Я про звук забыл, черт возьми. Сейчас изменю все. Showtime. Кстати, сейчас. Ладно, так звуковые эффекты оставлю, что ли, и буду громче говорить. У меня, ладно, слишком тупо. Я выбил Рика и Эль Примуча, но Эль Примуча я не выбил, как вы можете посмотреть. По прошлому этом у меня... Ура! У меня было 31 гем. А сегодня 30. Новости, это видео не хочу смотреть. Так, давайте я собираю все. Слишком громко. Ладно, беру это. Так, давайте, что ли? За карлика нет. За кого, блин? За Карл, Рикаш, Шмикаш. Давайте за Эльпримыч, я вот хотел как раз таки... Не, давайте, знаете, за Джесси. Джесси пусть у нас пойдет на 15 часов. Ну, пусть будет наград за поимку. Погнали? Да. Как-то без звука, на самом деле, так уж тускло. Ну, блин, ну за что? На первой катке сразу лагающий интернет. Мы это такие not bad, вроде бы. Блин. Слушай, Барли, я знаю, где ты ходишься. Так, это было very strange. Кто меня, что меня убил? Черт, не лагай. Ладно, мы с вами вернемся, как только я закончу эту мучительную катку. Так. Вроде пока тащим. Черт, Барли. Ладно, мы с вами... Как только я закончу это мучение, то я продолжу. Блин, черт. Ой, ты что тут делаешь? Бэм. Блин, елки-палки. Так, ладно. На тебе. На. Ой, хорошо турелька дала. Так бы сейчас эту фигню убрать. Да, -1. Пацаны, пожалуйста, понажмите. Бой, я тащу. Так, ну вот. Несмотря на то, что лагающий интернет, я еще звездный игрок. Мы победили, это очень даже хорошо. Плюсочка, просто хорошо. Очень хорошо. А где мой звездный жетон? Вот он. И соточка еще сверху. Так. Алки, не, никто.
Ну, так. Рика, Прима. Давайте из-за кольта. Я посмотрел тут недавно видео. Кольт на самом деле хороший чувак. И Шелли хорошая. Опять мне интернет лугает. Ну, ёлки-пальки, да что это такое? Ладно, я перезайду в Бравл. Ну чё? Я не помню, уже слил, не слил. Так, ладно, давай еще раз. Но, пожалуйста, не лагай. Я уже даже перезашел. Пожалуйста. Фу, наконец-то. Аллилуйя. Ой, да у меня все равно, лагает собака забияка. На самом деле, Кольт как этот. Дейк, кыш сюда. Блин, я за Кольтанского вообще играть не умею. Пэм, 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 пэм. Пэм. Нет. Фу, вытащил. Кольт такой же, как практически Леон. Только у Леона там он легендарка и все такое. И у него там разброс. Ну, короче, Леон такой. Более типа крутой чувак. И спасибо, что это такой козлина. Ладно. Плюс 6, это неплохо. Так. Погнали еще каточку. Да ну елки-палки, ну что это такое? Я не понимаю. Мне что надо сделать? Так, ну вот, я уже, кажется, сделал. Блин. Срали кубочки чуть-чуть. Ну, нифига себе, значит, на меня откуда-то появился. Давай сейчас проверим. Я там. Да, супер. Кажется, там поднастроил себя. Что такое? Так, сразу же включаем скилл. Ты что, думаешь, что ты до меня, блин, достанешь? Блетовец. Иди сюда. Сюда подошел. Сюда подошел, сюда подошел. Карлик, давай, спасибо. О, привет. Джин. Что тебе надо? Да ты карлик. Вонючий, блин. Проклятый. Тупой Дима. Заколебали уже все эти такие дебилы. Ой, блин. Да, блин, что еще лагает? Да что это такое? Я уже все сделал, что надо. Интернет, блин. Ладно. Что, нежданчик? Давай. Добить этого. Ладно. Да что же у меня с этим интернетом? Я сейчас с этого интернета все кубки посливаю. Опять надо сейчас быстро это все делать. Почему? Что такое? Я куда промахнулся? Так. Давай. О, уже по 432. Неплохо. Мне сейчас надо столько банок собрать. Сколько я еще никогда не собирал. Так, мне нужно, чтобы сейчас за 2 выстрела выносил я банку. Супер. Слушай, братишка, у меня больше банок, чем у тебя. Ай, да куда я стреляю-то, елки-палки. Еще 8 бит, откуда ты взялся? И Мишка, откуда ты взялся? По Мишке стреляй, олух. Я не ты там еще, я ж думаю, слепой думаешь ты. А блин, глупенькая Нита. Неплохо. Ладно, то, что я против 8 бит остался. Тогда в кустик посижу. Кустик, я кустик. Нет? Такой же чувак.
Да, вообще Лизи. Лизи, изи. Яху. Так. Быстренько нажимаем кнопку играть снова. Чтобы, если что, не залагало. Не знаю, такую тактику. Сначала играть, потом играть снова. И не должно лагать. Да что это такое? Через каждую катку лагает, блин. Никнейм такой же. Прям так говорит, то, что он нуб. Ладно. Я уже замучился. Давайте, что ли, Барлика. Барлик. Нет у меня скинов на Барли. Поехали. Так. Поехали, поехали катать. Киберкотлетный режим включил. Киберкотлетка в деле. Скилл на пределе. Не забывайте подписываться на мой Twitch канал. Обязательно. Вот это будет просто ничего. Спасибо. Да блин. Ненавижу этих роз. Те, кто за роз играет, то те... Как-то. Дебилы, вот как. Не люблю роз. Роз это просто тупо, я не знаю, это какой-то тупо, блин, ходишь и все. Ничего не надо иметь, просто кучу хп и небольшой дистанции, и все, и все с того, блин. Роза это просто, я не знаю, вот или примуть еще можно там какую-то тактику, а вот Роза, блин, она даже лучше, чем Эльпримыч, блин, сам. Даже чем Эльпримыч лучше, блин. Не люблю танков. Но все равно что-то за них играю. Все-таки некоторые... Мне вот Бул не нравится, потому что, блин, сейчас реально за Булу я не знаю, кто может играть. Дерек. Еще ж Нита, конечно же. Как не крысить? Ой, еще ж Поко, какой-то крыса просто. Ой, блин, просто я не представляю. Сколько можно быть крысами. Ну, ладно. На этом мы с вами закончим. С вами был Мой Гейм. Не забывайте подписываться на канал. Всем удачи, всем пока.